Всех приветствую, добро пожаловать. Сегодня мы будем играть с вами в Silver Chains. Это какая-то снова небольшая хоррорушка. В общем, присаживайтесь поудобнее, начинаем новую игру. Так, мы... Господи, я врезался в дерево. Так, нифига себе ты врезался. Как ты выжил вообще? У тебя есть фонарик? Сразу же первый вопрос всегда в таких хоррор-играх, есть ли у тебя фонарик? Так, мы попали в какой-то лес. Я надеюсь, здесь нет всяких слендеров. А как ты вообще оттуда выехал? Там же сплошной лес, ты шо? Где я? Я у тебя такой же вопрос хочу спросить, где ты? Я уже близко. Может быть, там есть кто-то, кто мне поможет? Ага. Такой дом как-то не очень располагает, знаете ли. Я сомневаюсь, что там нам кто-то поможет. Нам, наверное, скорее всего, помогут только умереть. Ого. Пальчики. Кто это там у нас за нами наблюдает? Твои-то. Господи, опять. Как же темно. Его так штормит, как-то ему плохо очень. Темнота все сгущается. Воу, что такое? Ему стало очень плохо. Так, какое-то дерево, понятно. Мы потеряли сознание, не успев даже дойти до здания. И вот очнулись, и перед нами какое-то дерево. Питер, нам нужно скорее уходить. Нет. Нет. Как я оказался тут? Последнее, что я помню, это авария и дом, но я вроде отключился за домом. Так, у нас инвентаря ничего такого нету. Вау. Мы все можем трогать, шатать. У нас есть руки и ноги. Так. Интересно. Какой-то странный дом. Так, здесь понятно, санузел. Сквозная комната. Немного так стрёмно, когда комната сквозная. Записка на зеркале. Ключ в библиотеке. Что там может быть? Какой ключ? Отсюда нужен ключ. Понятно. Ключ библиотеки. Так. 31 октября 1900 год. Я осталась совершенно одна. Все служанки уволились в страхе за свою жизнь. Я не могу их винить. Если бы я могла убежать от всего этого, я бы также поступила на их месте. Но все, что могло произойти, уже произошло. Мне не спрятаться. Я не могу спать. Я постоянно слышу их голоса и смех. А еще это дьявольское хихиканье. Оно сводит меня с ума. Я знаю только один единственный способ освободиться от всего этого. Это моя последняя запись. Прощай. Боже, что здесь произошло? Мне бы тоже хотелось знать, что здесь произошло. Так, у нас есть дневник. Так, это мы уже прочитали, окей. У нас есть еще и инвентарь. В инвентаре у нас лежит
Медальон. Медальон с фотографиями внутри. Здесь я и женщина, но лицо не разглядеть. О. Мы можем как-то его побыстрее крутить? Нет? Ага. И ножницы. Думаю, ими можно обрезать веревку. Окей. Так, эта дверь не открывается. Здесь так темно. Нам нужен фонарик. А я бы пошла прям в темноту, знаете. Ну, что там может быть? Разве что... Понятно. Так. О. Так, куколки всякие висят. Открой. А, закрыто. Опа, что это было? О, интересно, а нам надо эту лампу заправлять или нет? Надеюсь, что нет, не надо. А то как в амнезии. Собирать, ходить лампу. Масло, то есть для лампы. Ага. Ничего такого, чтобы нам надо было, нет. Ух ты ж. Так, а здесь что? Здесь ничего. Вау! Тихо. Спокойно. На первом этаже какая-то банка светится с чем-то. Как будто там феечка сидит. Есть тут кто-нибудь? Дом выглядит заброшенным, но здесь горят лампы. Может, здесь кто-то есть? Вау. Так, нам нужен ключ для цепей. Здесь ничего. Так, подожди, мячик. Мне надо другие двери проверить. Что это было? Что мне не показалось это? Это было привидение. Надо выбираться отсюда. Надо спуститься на первый этаж. Так, дом выглядит заброшенным, но здесь горят... А, это уже было. Кочерга для выгребания угля в камине. Понятно. А зачем нам нужна кочерга? Чтобы прибить кого-нибудь? Так, здесь все двери закрыты. 5 сентября 1900 год. После того случая служанки услышали, как я кричала, и без моего ведома вызвали доктора Моргана. Возможно, они правильно поступили. Но я точно уверена, что слышала тот ужасный голос. Я пыталась объяснить про голос доктору, но он настоял на том, что это были побочные эффекты моего лекарства, и, возможно, я неправильно употребляю их, поэтому оно могло вызвать галлюцинации. Мне прописали новое лекарство, и доктор попросил нашу няню проследить за тем, чтобы я правильно их пила. Возможно, это и вправду была галлюцинация. Понятно. Кажется, того, кто вел этот дневник, мучили проблемы с галлюцинациями. Кто эта девушка? Так, там, смотрите, горит свет. Воу. Поиграем? Может, не надо? Я не хочу. Я хочу, но не хочу в твои игры играть. Я хочу в свои. Какая-то дырень огромная. Но здесь нам не пройти. Нам нужен ключ для замков. Ключи.
плачет, что ли? Бля. Кто здесь плакал? Опа. Ну, это было ожидаемо. Ни одной эмоции не проскользило. Может, там что-то написано? О, записка. Важно, не забывайте всегда запирать дверь от черной лестницы на замок и оставлять ключ в подсобке. Детям запрещено играть на кухне. Ага. Закрыто. Это какой-то приют или что? Почему здесь бегает какой-то ребенок? Так, там была дырень огромная. Может, нам надо спуститься туда? Давайте спустимся, наверное, вниз. Я надеюсь, он сможет это сделать. А нет, его не пускают. Неа. Блин, почему ты не можешь здесь прыгнуть? Ну или вот по вот этим дощечкам походить. Ну, ничего ж с тобой не будет. Я надеюсь. Ну, я бы рискнула. Когда хочешь выбраться откуда-то, ты можешь все варианты попробовать. Поворачивай объект. Используй. Come in, войди. Смотрите, здесь до этого лежала же записка, помните? А теперь здесь лежит письмо. О, нам дали какой-то ключ. Просто ключ от конверта. Ага. Так, и кто нам тут передавал? Ух ты. Прям немножко резидентом попахивает. Толкать всякие предметы. Так, и что? Походу, я не в ту сторону толкнула или что? Смотрите. Тут есть какая-то дырочка. Я думала, там надо подобрать... О, боже мой. Я думала, там надо что-то подобрать. Записку. А оказывается, вон оно что. Ух ты, как все близко. Воу. Неужели здесь лестница есть? Давайте посмотрим, что наверху. Так, ладно. А внизу? Очень много путей. О, боже мой. Это было вроде как будто наверху. Так. Записки опять. 21 августа 1900 год. 20 августа 1900 года. Мой любимый Гарольд ушел из жизни. Видимо, у этой женщины начались проблемы после смерти мужа. Какой ты догадливый, молодец. Ага, эта дверь запечатана. Так, что такое, что такое, что такое? Почему такая музыка началась? Питер? Это ты? Зачем ты вернулся? Она ищет тебя. Мамочка очень зла на тебя.
Может, не надо? Так. Предостережение. В столовой я встретил кого-то, это была маленькая девочка, или, по крайней мере, была на нее похожа. Она откуда-то знает мое имя и сказала опасаться матери. Этот дом, он кишит привидениями, надо срочно найти выход. Я не видела никакой девочки, может, я как-то не туда смотрю. Я просто слышала чей-то голос. Да, знаете, я с удовольствием хочу отсюда выйти. Мне вообще здесь не нравится. Но... Так, нам туда не подняться. А что здесь? Ничего больше здесь нет? Тут есть только куда-то еще. Но это не открывается. Так, давайте зайдем туда в столовую. Там, где эта девочка говорила. Рояль. Здесь какой-то лабиринт. Самое время. Где-то в другом мире открывается дверь. Ой, нет, нет, нет. Да, елки-иголки. Все, можем закончить. Так. 17 августа 1900 год. Дорогой дневник. Позавчера после долгого путешествия приехал мой Гарольд. Я безумно скучала по нему. А дети-то как счастливы. Наконец-то вся семья в сборе. Вчера мы весь день провели с семьей. Он рассказывал про свои приключения и раздал нам столько подарков. Дети в восторге от кукол и игрушек, которые отец им привез. Гарольду немного не здоровится после приезда. Думаю, он просто устал. Пойду приготовлю ему горячую ванну. Недолго их счастье продлилось. Он как будто заболел или что. Так, достань фонарик, пожалуйста. Что такое? Так, не надо мне тут то самое, это самое. Угу. Так, опять всякие цепи, закрытые двери. Ну, вроде там ничего такого нету. Беги, прячься. В смысле, блядь? Вы помните фильм «Мама»? И там такая же хрень ходила. Походу, это с фильма. И что нам теперь делать? За мной гналась высокая страшная женщина. Она явно хотела меня убить. Похоже, это и была мама, которая предупреждала та девочка. Я должен быть более осторожным и скрытным, чтобы выйти живым из этого дома. Жесть. Вот, теперь у нас появился враг. Вот это да. Так, а она, ей, интересно, нравится свет? Ну, скорее всего, нет. Блин, это реально из того фильма «Мама». Прям дизайн даже взяли тот же. Странно так. Но нам не говорили, где прятаться. Именно в шкафах там или под кроватями, под столом. Странно так. Просто... Ух ты, это что, Silent Hill? Просто сказали, прячься, беги, все. И ты в панике вообще не знаешь, куда бежать. Опа. Знаете что?
Я, наверное, буду за собой двери лучше закрывать. I remember Я this lamp. помню эту лампу. It contains a secret. Она с секретом. I think it works as a Думаю, lever. это работает как рычаг. Наверное, надо найти какую-то подсказку, чтобы в правильном направлении крутить вперед-назад, потому что так непонятно. О, здравствуйте. Зачем замуровывать дверь? А, это кто-то пишет, я думаю, это кто-то рычит. Странный звук из шкафа. Походу, что-то за этим шкафом, что-то есть. Надо хорошо осмотреться. А, смотрите. Мы можем прятаться. Теперь нам показали, каково это. Прятаться в шкафу. А, смотрите. Нам же писалось, что за шкафом что-то есть. В общем, я толкнула этот шкаф, и тут проход. В смысле камень? В смысле камень? Там, походу, был шкаф, надо было туда спрятаться, наверное, да? Ой, блин! Ну, зато мы посмотрели, как нас убивают. Класс. Фу, стрёмная бабка. Давай, прячься, прячься, прячься. Интересно, а надо будет там не двигаться или что-то такое, КТЕ, наверное, какие-то будут. Здесь нет. Жесть. Резко затихло. Так, ладно, понятно. Книжка, письмо. Души умерших никогда не выполнят твою просьбу просто так. Они любят загадки и идут к тебе навстречу только после того, как ты решишь их или выполнишь их просьбу. Обычно эти загадки как-то связаны с их жизнью. Чтобы их разгадать, мне приходилось рыться в их прошлом и узнавать самые разные детали из жизни. Благодаря дневникам это было несложно, но с детьми сложнее. В основном они хотят играть, но игры у них необычные. Иногда мертвые строят барьеры в настоящем, через который человек не может пройти. Они открывают их только если выполнишь их условия. Но надо помнить, что они видят мир совсем иначе. Вау! Ни хрена себе. Что такое? Мне нужно найти остальные части фотографии. Доска с порванной фотографией. Видимо, кто-то хочет, чтобы я нашел части этой. Части чего? Части этой фотографии. Ага. Блин, я ничего не вижу, что там. Подожди. А, все. Нифига себе. О, нашли что-то. 14 сентября 1900 год. Дорогой дневник, я не понимаю, что происходит в этом доме. Я не верю никому. Вчера, проснувшись глубокой ночью, я, как обычно, пошла проверить деток. Зайдя в комнату, я почувствовала знакомый запах. Такой запах стоял, когда Гарольд возвращался после охоты с добычей. Заглянув под кровать, я обнаружила обезглавленные тела животных. Было так много крови, смешанной с грязью и клочками шерсти, а та вонь, и это все было под кроватями моих детей. Я забрала детей
детей к себе в комнату, а служанкам приказала все отмыть здесь. Кто мог устроить такое? Мне кажется, что кто-то пытается намеренно свести меня с ума, чтобы отобрать единственное, что осталось у меня, моих детей. Dead animals in the Мертвые children's room? животные в детской That's комнате? terrible. Это ужасно. Мы нашли какую-то часть фотографии. Ну-ка. Сколько здесь еще этих частей? Еще 2 штуки. Ну там, походу, наверное, будет вот эта мать и эти дети. Дятел. Мы можем здесь спрятаться, там уже не можем. Так. Ясно. Так, нам надо что, искать недостающие фотографии? Почему-то нас не хотят здесь выпускать. Отсюда. Нет. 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 А прикиньте, мать сейчас этот шкаф сломает, и нам надо будет спрятаться. Да где еще-то искать? Нет уже больше нигде вроде. Тут только письмо и все. Давайте спрячемся. Нет, ничего не происходит. Ладно, тогда, может быть, продолжим в следующей серии. Если вам понравилось, обязательно ставьте лайк, пишите комментарий, как вам эта игра, стоит ли мне ее продолжать. И, естественно, подписывайтесь на мой канал. Все, всем спасибо, увидимся уже в следующей серии. Все, всем пока-пока.